меня зовут Антон Трофимов, я руководитель строительной компании, которая занимается более 10 лет комплексными ремонтами квартир в городе Харькове. Наша компания специализируется на комплексных ремонтах под ключ. Это значит, что вы получаете полный спектр услуг от разработки дизайн-проекта до ремонта вашей мечты. Без поиска дополнительных подрядчиков и мастеров. Мы экономим ваше время и нервы.